Я снялся в дерьмовом фильме. Странное ощущение, как будто бы накрыло сильно в полуподвальном помещении. Темно. Кто сказал, что глаза привыкают к темноте? Эта темнота решает, перед кем открыться. Светлеет, сутулится кран на пожарной трубе, и уползают мокрицы. Такие вот ощущения сильные, когда снимаешься в дерьмовом фильме, а вокруг красота невыносимая, деревья, деревня, снег синий. Но все преувеличено, конечно. Кто не бывал в режиме отстой? Это всего лишь незначительная погрешность. Just a fractional error, my boy. Что-то дым пошел. Дым, дым. Аккумулятор загорелся. Зараза. Ёперный бабай. Прикинь. А долго? Аккумулятор, прикинь. Замкнулось что ли? Не знаю. Не трогай, не трогай.